тобою мы объехали полсвета, но каждый раз тянуло нас домой. Сегодня праздник у девчат, сегодня будут танцы, и щеки девушек горят, с утра горят румянцем. Пришли девчонки, стоят в сторонке, платочки в руках теребят, потому что на 10 девчонок по статистике 9 ребят. Эй, в полосатых купальниках, хорошо плывете. Ну и что? Как мы смеялись-то, записал? Немножко, вот. Самый конец, почти. А как я сняла купальник, ты записал? А, ты снимала? Да. Как это ты что, не записал этот момент? Я еще плавал. Ну вот. Это уже точно. Давай еще снимай. Девчонки, ровненько, хорошо так. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Трава на стадионах зеленеет, а мудрость словно осень настает. Друг другу мы становимся нежнее, когда борьба все яростней идет. Тебе судьбу мою вершить, тебе одной меня судить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Да, включила. О, рыбка. Надя, за да. тебя. Да и за меня, Оля, отомсти. За всех женщин, каких он обидел. Давай. Скидывая. Вот так вот. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Со спортом мы расстанемся не скоро, но время не унять и не сдержать. Придут честолюбивые дублеры, дай Бог им лучше нашего сыграть. Тебе судьбу мою вершить, тебе одной меня судить. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. Ай-рай-рай-рай-рай-рай-рай. С ним общается. Как вы сегодня гармонируете хорошо? Желтенькое с желтеньким. Да. Ну да, я же вас снимаю. Смотри, да. Давайте, дефилируйте. Дефилируйте, дефилируйте. Вот целая сцена. Что будете пить? Он хочет нас угостить. Честь. Вы имеете в виду? Что хочешь? Зой, Надь. Зой, дай. Нам предлагают что-то пить. Оль, ну попозируй что-нибудь. Я позируйте, давайте. Очень красиво. Сил нет у него.
Ну да, такие желтенькие, хорошенькие. Да. Короче говоря, я буду помнить. Да. Эспрессо Викино, она сказала, капучино. Зоя, ну сделай ножку, покажи что-нибудь. Покажи что-нибудь. О, красиво, хорошо, да. О. Вместе. Сгибай ноги. Правой мы сделаем? Да, да. Оттолкнулись. Раз, два, правой. Давай, три, четыре. О! Чуть-чуть, да. Да. Да, здорово, классно, молодцы, девчонки. Ой, какой пируэт. Только поближе друг к другу, а то будет мелко. Ой, как здорово. Да, ну Зоя покрутится, да. Да, Зоя, давай чуть-чуть. У нее хорошо голова. Болит. О, отлично. Да, молодцы. Осталась у нас одна неохваченная. Оля. Любую сделала программу. Это все. Да, ой, как здорово, красиво. Ой, отлично, молодцы. Молодцы. Ловко, да, молодцы. Ой, когда. Ой, как здорово. О, отлично. О. Отлично, молодцы, молодцы, девчонки, здорово. О, хорошо, две развела, да. Да. Ой, здорово, прям так вместе. Молодцы, да, достаточно хорошо, молодцы. Да, хорошо. О, как. Да. Почти. О, сейчас мы совсем вместе. О, вместе. Отлично придумали. Молодцы. Да, здорово. Молодцы. Надеюсь, Зоя. Надежда Чернова и Зоя Черкасова. Новый дуэт. Отличный дуэт. Да. Паша, теперь...
тебе не жить три дня еще. Давай рыбкой теперь. Давай, выполняй программу. Потом будем смотреть. Да. Да. О, класс. Бублик испёкся. Пирожок испёкся. Это надо посмотреть. Так, у тебя камера или что? Все, и то, и другое. Камеру. Есть. А у меня камера снимает. Вот так вот, видал? Да. По подиуму. Ага. О, получилось. Ага. Молодец. Здорово. Молодец. А ножки ты закинул? Да, ножки закинул. Ножки закинул, да. Ну, пружинить. Не, ну, то, что я уже отработала с этим, с руками, уже супер. Ну, прыгни еще разочек рыбкой. Ноги я уже потом могу. Это для меня тоже большой, как мне сказать, шаг. Конечно, конечно. Ножище, да. Давай еще разок, прыгни еще разочек и покрутись. Я свою программу. Ты уже на места свои заняли, согласно копленному. Паш, теперь сейчас будет без трусов. Ну давай. Еще одну рыбку. Давай еще одну рыбку и покрутишься в воде. Так, Паша? Ага. Давай рыбку еще одну. Когда, Паша, когда пойдут красные следопыты, да, и придут к тебе, и ты им скажешь, ну вот они спросят, как она вообще ходила, как она дышала, как она вообще ныряла. Да. Ты скажешь, а у меня есть видеофильм. Да. Да. Нет? Че, Паш, показать? Не нужна прищепка. Что умеешь сама, что захочешь? Маленький корабль сделал из ветраного листа. Он поплыл и скоро-скоро утонул на повороте, но не утонула с ним мечта. Он поплыл и скоро-скоро утонул на повороте, но не утонула с ним мечта. Если очень хочешь, своего добьешься, а мальчишке снились якоря. Да. Стал мальчишка капитаном, и давно его качают вовсе не бумажные моря. Стал мальчишка капитаном, и давно его качают вовсе не бумажные моря. Да. На-да-на-да-да-да, всюду, всюду, всюду. Ой, как здорово, молодец. Надо верить чуду, говорите всюду. А, ну вниз, на дно смотри. На дно смотри. Да. Давай, залезай. Мальчик сероглазый, капитан игрушечной лази. Молодец. Почему приближается к берегу? Да. Оля. Все замечательные, команда прекрасная. Тренера высшей категории Павла Максимова мы превратились да. в русалок. Чудо русалок вообще лучших, лучших на свете. Вот солнышко заходит, последний наш день, старый город Катора, большие корабли, мы на стене находимся. А здесь у нас рыбки. Команда молодости нашей, команда, без которой мне не жить. На
На верность проверяются таланты. Нам есть за что судьбу благодарить. Мы преданы единственной команде, команде, без которой нам не жить. Тебе судьбу мою вершить, тебе одной меня судить. Команда молодости нашей, команда, без которой нам не жить. Наши песни носим в сердце с колыбели, с песней всюду вместе мы идем. Сколько песен мы любимым нашим спели, сколько мы еще с тобой споем. До свидания, песня не прощается с тобой.